у нас уже без мангала. Быстрей! Я сказал подкидывай. Так, ребят, смотрите, что мы сделали. Вот это я сам тут заделал. Что? Тут надо заделывать. Там надо заделывать. Короче, все надо заделывать. Мы заново начнем. Блядь. Это тоже. Боль пошло делать. Ать. Подкидывай быстрее пока. Кого? На. А ты дрова не будешь, что ли? Оп, пошло дело. Сейчас вспыхнет. Да ты не дай так много-то. Давай дрова. Саша! Он листики бросает. Нет. Ура! Заели нахуй! Саша! Санек. Где Жига? Где Жига? Да у меня я. Саша! Ой, Иди домой. пошли, Деля. Мам, зачем? Нам может быть сразу салат не делать. А если говорит, а если обвалится? О, да, если обвалится. Мама говорит, я говорю, она нас придет. Я говорю, а как ты нас придешь, если нас задавит? Она говорит, я вас воскрешу и убью. Ать, машина. Тихо, это... Газонвоз, или как его, блядь? Ёпта. О, ебать, ебанаха. Блядь, просто ты урвоны сгорел. Пошла кора. Нихуя не пошла, это кора ебучая. Ребят, извините, что мы матом ругаемся? Просто, блядь, Заебал. Да. Нихуя не сгорел. В нужный момент она нихуя не сгорел. когда не надо. Смотри! Ай, ебать. Я терплю. Саня, хватит кидать! Ать! Ай! Воскресился? А прикол будет. Абракадабра. А мангал. Сейчас кто-то получит огромных пиздюлей. Да блин! Ай!
Халям Алехо. Халям Алехо. Халям. Саша! Заебали, ну, заебали, комарики. Ну, какой-то долбоёб пукает в ладошки. Я просвещаю. Коцик. Ребят, всем пока.